Новость о заморозке крупнейшим банком Швейцарии Credit Suisse, связанных с Россией активов на сумму около 5 миллиардов долларов, снова подтвердила правоту Владимира Путина. Он ведь предупреждал бизнесменов, чтобы возвращали активы в российскую юрисдикцию. Кто не послушался, Кремль не виноват. Похоже, Дональда Трампа по окончанию американского президентства таки представят к российской государственной награде. За что? За то, что он своими действиями буквально принуждает возвращать капиталы в Россию. Вот свежая новость по теме. Швейцарский банк Credit Suisse заморозил связанные с Россией активы на общую сумму около 5 миллиардов долларов, чтобы не попасть под санкции США, передает Reuters. Credit Suisse, где бы он ни работал, сотрудничает с международными регуляторами, чтобы обеспечить исполнение санкций, в том числе санкций, связанных с Россией, объяснила представитель банка. Кстати, еще два швейцарских банка, UBS и Julius Baer, тоже выразили готовность подчиниться американскому решению о санкциях против России. Правда, эти банки отказались сообщать о том, заморозили ли они счета каких-то россиян или нет. Напомню, такие новости сыплются нам на голову чуть ли не каждый день. Например, несколькими днями ранее представитель Минфина США заявила, что были нанесены удары по активам Виктора Вексельберга и Олега Дерипаски. Российский миллиардер Виктор Вексельберг потерял около 3 миллиардов долларов из-за санкций. Его состояние сократилось с 16,4 миллиардов долларов в апреле этого года до 13,5 миллиардов долларов в июле. Об этом говорится в докладе заместителя министра финансов США Сигал Манделкер, которая выступила с ним в банковском комитете во вторник, 21 августа. Группа Вексельберга и Ренова из-за ограничительных мер была вынуждена расстаться с частью своих активов в Швейцарии и Италии. Подпавший под санкции миллиардер Олег Дерипаска, по оценке Минфина США, потерял около половины своего состояния. Группа Вексельберга и Ренова отрицает, что потеряла деньги. Дерипаска попросту молчит. Однако, вне зависимости от того, успели ли они убрать свои деньги подальше от невидимой руки американского Минфина, итог один. Придется возвращать активы в российскую юрисдикцию. Хоть бы и на созданные наши офшорные зоны в Калининградской области и Приморье. Других вариантов попросту нет. Если уж США до Швейцарии дотянулись, которая некогда считалась оплотом анонимности вкладов, то что за другие страны говорить? Теперь все российские бизнесмены делятся на умных и по-прежнему богатых, а также на глупых и неуклонно беднеющих. Потому что только очень глупый человек может верить в возможность договориться с уже завладевшим его кошельком гопником. Мол, вот из этого отделения купюры возьмите, а из того не трогайте, мне самому нужно. Договориться не получится. Отберут американцы все, до чего смогут дотянуться. Им не впервой. А повод придумать – это вообще самое легкое. О том еще наш выдающийся баснописец Крылов говорил. Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. Санкционная война США со всем миром раскручивается, то есть кушать с каждым днем будет хотеться все больше.